молодая гвардия, Россия молодая, сегодня, можно сказать, поделились своей молодой кровью. И давайте похлопаем ребятам, которые поделились частичкой себя. Эти ребята действительно герои, и они спасли жизни и помогли выздороветь тем людям, которых, возможно, никогда не увидят. В последнее время мы все чаще и все больше говорим о модернизации нашего государства, о необходимости внедрения самых высоких технологий в различных сферах нашей жизни. Но также нам необходимо модернизировать наше общество. И один из шагов такой модернизации ⁇ это гуманизация нашего общества. И популяризация донорства, конечно же, соответствует этим целям. И очень правильно, что этим занимается молодежь. Мы, Россия молодая, молодая гвардия, уже нас, к нам прислушивается старшее поколение. Но самое главное, что нас слышит молодежь. И только мы можем объяснить, что сдавать кровь, спасать жизни – это круто. И тогда уже на следующей акции молодых людей будет гораздо больше. Мы находимся в Триумфальной площади. Она а в последнее время, как уже ребята говорили, Появляется сотка новостей именно потому, что стало сборищем маргиналов, как мы их называем. И Россия молодая, молодая гвардия, в последнее время очень успешно боремся с оранжистами. И сейчас это наш общий триумф, триумф на Триумфальной площади. И мы вместе будем делать все, чтобы Триумфальная площадь была именно Триумфальной, а не маргинальной. В молодой гвардии действительно есть проекты. Один из самых ярких, заметных добровольческих проектов – это «Доступная среда». Мы помогаем по всей стране, от Калининграда до Дальнего Востока, людям с ограниченными физическими возможностями. Проводим инспекцию мест, выявляем те места, которые недоступны для людей с ограниченными возможностями. Добиваемся того, чтобы устанавливались пандусы. Если надо, мы сами способствуем этому, сами делаем пандусы. Также в рамках наших добровольческих программ мы э, дежурим в больницах э, разных городов нашей страны. Э, в Москве это институт имени Склифосовского. И еще раз я хотел бы призвать э, Максим Мищенко, э, Молодая гвардия, Россия молодая. Все мы вместе объединились сейчас. Э, нас гораздо больше. Эти акции проводятся по всей стране. И мы призываем всех неравнодушных людей присоединиться к нам, чтобы действительно вот эта статистика, которую ребята озвучили, не была столь пугающей, столь ошеломляющей. И чтобы мы действительно понимали, что мы можем помочь людям. Мы можем помочь людям не на словах, а на деле. Просто мы должны понимать, что сейчас мы помогаем кому-то, и не дай бог, если с нами случится подобная ситуация, мы будем знать уже точно, что кто-то поможет нам.